спорт спортом. Сегодня я стою перед вами как человек, которому не безразлично, в каком направлении в своих стандартах жизни, и в очередной раз, зная о них, в лучшем случае с экрана телевизора, или прочитав в газетах об этих стандартах. Да, я жил на Западе. Я знаю, что такое стандарты жизни. Я знаю, что такое уровень жизни и те принципы, по которым существуют современные государства. Я очень хочу, чтобы те же самые принципы, те же самые вещи, на первый взгляд простые, работали у нас. Но многие из политиков рассказывают сказки, байки, не переставая уже на протяжении 20 лет, почти 20 лет независимости Украины, а продвижения, которые влакут существование живут в лучшем случае от зарплаты до зарплаты, если работа есть. Ездят на богатых машинах. Коррупция процветает в стране, когда чиновник, получая зарплату несколько тысяч гривен, не боится покупать. Мажор, мальчик мажор на какой-то дорогой машине переедет вашего ребенка. И завтра у него будет больше денег, чем у вас, заплатить тому же самому судье. И появляются у нас судьи, которые вместо того, чтобы придерживаться закона, засевают кабинеты деньгами, потом объясняя это тем, что такие традиции существуют в их регионе. В такой стране, я уверен, никто из нас не хочет жить. Никто не хочет жить, когда депутаты, получив свою вседозволенность, устраивают охоту на людей быть своими. Навсегда ты останешься приезжим. Вот это здесь, в Украине, я чувствую себя дома. Я связываю свое будущее с этой страной, но я хочу жить в нормальной цивилизованной стране. Поэтому в том, что они делают. И мы обращаемся ко всем, кто разделяет наши взгляды, кто не безразличен к завтрашнему дню, кто чувствует в себе силы и готов работать. Объединяйтесь с нами. Я знаю, не когда-то в далеком будущем мы сможем поменять это в ближайшее время. Многие вещи поменять, как во всеукраинском, как во всеукраинском просторе, так и на каждом региональном уровне.